Всем привет! Я очень рада, что мы с вами снова встретились. Сегодня для вас расклад старинный, да, стучит, гремит, на пороге стоит. Ближайшее будущее. Настраивайтесь на гадание. Здесь нужно будет проговорить исключительно свое имя, настроиться, расслабиться и получать удовольствие от расклада. Меня зовут Вера, вы на канале Лалуна Таро. Благодарю моих постоянных зрителей, а также приглашаю всех новеньких. У нас здесь тепло, уютно и достаточно увлекательно. Некоторых постоянных зрителей я уже узнаю по никам. Это очень приятно. Я вас вижу, у меня прекрасная память. Да? Я вас вижу и ценю каждый комментарий, и для меня это очень и очень важно. Ну что ж, давайте небольшую такую, да, сигнификацию сделаем. Посмотрим, что у вас на душе, на сердце. Ничего себе, с козырей пошли. У нас сразу старшие арканы. Да еще какие. Иерофант, колесо фортуны и солнце. Ну что ж, это наталкивает меня на мысль о том, что вы действительно находитесь на пороге больших перемен. И это не пустые слова, не громкие слова, не красивые слова. Это действительно правда. Сочетание этих трех старших арканов как раз-таки подтверждает мою мысль. Карты выкладываю при вас, и вы прекрасно видите, что это за карты. Это очень серьезные карты. Это карты трансформации, карты изменений, карты ближайших каких-то новостей, известий, разрешения ситуации, исполнения желания, да, и какого-то благополучного исхода и абсолютного счастья. Я могу только порадоваться за вас, потому что ваши энергии сейчас находятся именно на таких высоких вибрациях. И это огромная-огромная удача, счастье. Наконец-то вы заслуживаете подарки от высших сил. И не то, что заслуживаете, вы их давно заслужили. Получаете заслуженные подарки от высших сил. Будете получать. Отдельно хочу немножко на Иерофанте остановиться. Почему? Потому что это карта вашего состояния. Вы сейчас находитесь на пике, скажем так, своих возможностей, на пределе, в хорошем смысле. У вас сейчас огромное желание что-то менять в своей жизни. Я сейчас очень четко считываю энергию, когда человек всеми фибрами своей души стремится к изменениям. У каждого они свои. Да? Вырваться из привычной обстановки. Изменить привычный ход вещей, крутануть это колесо фортуны наконец-то и получить желаемое. У кого что, да, здесь не имеет значения, у каждого свое желаемое. Факт в том, что вы не просто мечтаете, ничего не делая, вы прикладывали огромное количество усилий к этому на протяжении последних долгих лет у кого-то. А даже если вы прикладывали усилия эти не так долго, но кто-то их прикладывал очень интенсивно, значит, потому что у всех своя скорость развития, течения жизненного, да, переводите на себя. Безусловно, огромный прорыв, который вы себе уже намечтали, исполнение, да, вот-вот случится. Это не просто так все складывается, да, таким образом. Почему? Потому что, смотрите, еще вот карта Солнца, во-первых, говорит нам о том, что вы получаете эту светлую полосу, да, так называемую. Перемены у вас активно начнутся летом. Почему? Ну, солнце, потому что, конечно, у нас солнечное время года – это лето. Летом активно просто начнутся меняться события, картинки, и вы вспомните еще, может быть, этот расклад и эти слова. Вы сейчас как раз-таки наготове, летом все изменится кардинально. Вот увидите, вспомните потом эти слова и этот расклад.
Колесо фортуны дарует огромнейшую уникальную возможность просто вот так вот прокрутить это колесо, и чтобы вам здесь выпало то, что вы желаете. У кого замужество, у кого любовь, у кого дом, у кого богатство, да, там знания, и исполнение и так далее. Это очень символичное колесо фортуны здесь такое, безусловно, положительное. И вот ведьмочка крутит. Вы потому что уже настолько настрадались, настолько вы уже намучились, измучились, что, конечно, хочется солнышко, чтобы выглянуло и осветило ваш путь жизненный. Оно выглянет. Оно выглянет, и вы получите исполнение того, что для вас важно. Для каждого свое, для каждой. Солнышко, конечно же, это и материнство, это и проект, это и близкие, это и дом, это и профессия, это и смена места жительства, релокация, изменение там сферы деятельности и так далее. А самое главное, это отличное здоровье, это продолжение рода, если это необходимо. И это встреча человека по судьбе, когда уже человек этот дарован вам свыше как подарок, с которым вы пройдете рука об руку и держась за руки до самого конца. Ну что ж, воодушевляет. Прекрасные энергии сегодня, замечательные зрительницы пришли на расклад, просто супер. Вообще это редко бывает такое, чтобы выпадало 3 старших аркана на сигнификацию. Я думаю, вы сами знаете, кто увлекается Таро. Ну что ж, действительно, вам очень важно сейчас услышать эту информацию всем. Мы сейчас рассматриваем, да, стучит, гремит, на пороге стоит. Сейчас нам карты начнут рассказывать историю, да, что там, что предшествовало. Итак, идем кратенько по истории вашей жизни. Ну, конечно же, 9 мечей, которая говорит о жесточайшей депрессии, о ситуации, когда со стороны третьих лиц, тройка жезлов, да, было вмешательство, неважно какая сфера, любовная, профессиональная, не имеет значения, в семье тоже всякое может быть в близком кругу, поэтому переводите на себя. Депрессия, апатия, ощущение безвыходного положения сменяется как раз-таки хорошим настроением. 6 кубков – это получение каких-то положительных эмоций, известий, возможно, даже подарков, может быть, встреча с теми, кто дает положительные какие-то вам эмоции, передает свои положительные вибрации. Это все очень важно. Я думаю, если вы увлекаетесь Таро, вы прекрасно понимаете, что такое сила позитивного мышления, вибраций там, да, и энергии. История здесь мне есть, что если у кого-то было большое какое-то соперничество, да, по 5 жезлов, конкуренция, она закончится вашей победой по тузу пентаклей. Что бы это ни было, вы получаете главный приз. У каждого он свой. И помимо всего прочего, туз пентаклей – это одна из лучших карт в колоде, а, собственно, вторая – это солнце, и они здесь снова выпали для вас. Прекрасный расклад, уже просто настолько многообещающий, что, ну, я очень рада передавать вам эту информацию. Туз пентаклей – это подарок высших сил, это тот самый золотой пентакль, который решает все проблемы. Не только материальный. Это, в принципе, удача по жизни. Помимо того, что материалка просто прекрасная по этой карте. По этой карте хорошо проходят победы, связанные и возможности с профессиональной деятельностью. Но не только. Это может быть все, что угодно. У кого-то выздоровление, у кого-то любовь там, и так далее. Этому переезд, покупка какая-то серьезная. Все, что угодно. У каждого свое. Факт в том, что конкуренция, да, которая была у вас в жизни, был какой-то такой элемент, до которого вас угнетал, остается в прошлом, и вы ее выигрываете. Вы всех соперников обходите. Кстати, еще история здесь точечная. Ну, допустим, вы претендовали на какую-то вакансию, и там было много конкурентов, очень хорошее место, да? Соответственно, победа за вами. Ну и так переводите на все бытовые ситуации. Туз пентаклей уже у вас.
Да, при вас выкладываю карты, скорое известие какое-то и исполнение желания. Исполнение желания по звезде. Начнут меняться очень сильно меняться события. Просто трансформация какая-то прям пойдет очень серьезная. Кто-то будет из вас принимать важное решение судьбоносное по рыцарю мечей, достаточно резкое. Но опять же, как понять резкое? В какой-то момент вы просто примете это решение и разрубите. И, допустим, кто-то подумает, что вы это посчитает, что вы это сделали слишком резко, но вы-то об этом давно думали, к этому шли и созрели. Будут новости, важные новости, они просто врываются, вот как этот парень на метле в вашу жизнь будут врываться и буквально, не знаю, переворачивать все с ног на голову в вашей жизни, но в хорошем смысле. Звезда исполнения желания, старший аркан, получите вы исполнение желания. Исполнение желания, которое очень долго не исполнялось, наконец-то оно исполнится. И карты, прошу прощения, семерочка кубков и десятка кубков. Семерка кубков — это как раз ваши такие, скажем, внутренние какие-то желания, внутренние мысли, внутренняя работа над собой. Вот с этим вы хорошо поработаете, наконец-то. Это ваши мечты, это ваши устремления, да. Вы наведете порядок. Вот эта карта мне перекликается с девяточкой мечей. Все-таки после вот этого вот тупика был некий внутренний раздрай, сохранялось такое, ну, скажем так, сложное душевное состояние, да. Были причины для того, чтобы внутри переживать какую-то ситуацию. И по семерке кубков вы как раз-таки вот это все благополучно уже проживете внутри себя. И смотрите, что вас ожидает. Десятка кубков. Это семья, это карта семьи, счастья, любви. Это люди, которые искренне преданы друг другу, любят друг друга, у которых счастливый союз, дети и дом полная чаша. Если у кого-то была история, связанная, там, допустим, с разрушением семьи, значит, у части проиграется как воссоединение, а у другой части как обретение новой, если там воссоединение невозможно. В любом случае, это карта огромного-огромного счастья. Ну что ж, прекрасно. Еще поехали. Здесь мне карты рассказывают, что вы правильно поступили, когда избавились от некого короля мечей. Ну, как избавились? У вас закончились отношения, этот человек вас предал. Десятка мечей, там была чуть раньше девятка. Это характеристика мужчины резкого, грубого, где-то очень небезопасного, назову это так. Каждый, я думаю, понял, о чем я говорю. Мужчина сложный, мужчина конфликтный, мужчина, с которым теплые доверительные отношения построить нельзя было, да, и который в конце концов, ну, совершил какой-то предательский поступок. Вы сделали совершенно правильно, когда избавились от него и ушли, вышли из этих отношений. Этот человек вас предал. Десятка мечей — это обнуление. Все, после этого завершается определенный этап, очень тяжелый, да, кажется, что ты не встанешь, да, тебя воткнули 10 мечей, и он убегает тут. Ну, ничего, это завершение. Десятки — это карта завершения, перехода уже на другой этап. То есть все плохое в любом случае кончается, и наступает утро, да, рассвет. Этот человек остался в прошлом, а вы правильно сделали выводы, поработали над ситуацией, над собой. Кстати, здесь восьмерка пентаклей сочетается с семеркой кубков. Это работа над собой. Вы сделали правильные выводы, и вы больше не позволите так с собой обращаться. Я очень на это надеюсь. И после того, как вы избавились от этого человека, вы очистили свое пространство от ненужных людей, от чужой враждебной энергетики и открыли себе путь к изменениям. Вот по колеснице как раз. Потому что, избавившись от, скажем так, балласта и от человека, который очень здорово мешал продвижению в жизни, мешал вашему счастливому сценарию, который все никак не проигрывался, вы все думали, да что не так, да потому что человек с вами был не тот. Соответственно, избавившись от этого, вы умница, вы получили возможность по колеснице
изменить свою жизнь в чистую, в лучшую сторону, да, начать с чистого листа. И колесница, и колесо фортуны прекрасно. Это карты больших-больших изменений. Просто вот которые несутся, стучат и гремят. О, прекрасно. Вторая карта, семейная десятка пентаклей. Угу. Значит, девочки, сила десятка пентаклей, император и башня. О чем нам здесь говорят? После того, как вы действительно до основания разрушили свою жизнь, вернее, она у вас разрушилась, да, фундамент этот остался только и то даже под вопросом, у вас наступает новый этап. Вы прошли свои испытания, вы прошли свои, скажем так, отработки, назовем это так, и благодаря тому, что вы очень сильная личность, эмоционально, духовно, кто-то физически, а кто-то все вместе, и еще интеллектуально, вы получаете награду десятка пентаклей, это счастливая семья. Опять же, если там у нас была десятка кубков, здесь у нас пентакли. Это очень счастливая семья, это люди стабильные, у которых есть поместье, обращаю внимание, виноградники, и они очень дорожат друг другом. Это клан, это вообще больше уже такая клановость. Это именно род, сильный род. По десятке пентаклей проходит сильный-сильный род. Вы получаете эту награду, и не просто так. Здесь вышел император. Император – это мужчина, который может быть вам мужем, соответственно, в будущем. И здесь уже совершенно четко проигрывается история развития именно в этом ключе. То есть, соответственно, мужчину, надежного партнера, опору, на которого можно положиться, вы встретите совсем скоро. Также хочу отметить, что сила – это исполнение желания, это также ответ «да» на все вопросы. Здесь все логично, потому что, пережив какие-то серьезные катаклизмы и разрушения, вы выходите на путь светлого будущего. Это прекрасно. Еще, значит, у меня здесь суд, старший аркан, очень-очень важный. В раскладе большое количество старших арканов, что говорит мне о его важности и о важности той информации, которую я сейчас транслирую. Суд – это тоже разрешение долго тянущейся, да, какой-то ситуации сложной, разрешение у кого-то конфликта, у кого-то там разрыв, окончание отношений, любых договорных, любовных, профессиональных, семейных. Любая проблема, которая разрешается по суду. Когда вмешиваются высшие силы, они делают так, чтобы вы получили по справедливости. Вы и там остальные участники этого процесса. Поэтому нужно только радоваться, если вмешивается суд и высшая сила. Умеренность здесь в данном случае выступает гарантом стабильности и надежности. Посмотрите, вы восьмерка кубков, опять карта расставания, ухода, да, там разочарования, каких-то эмоций. Потеряв что-то, вы обретете гораздо больше. Вы обретете и умеренность, и девятку кубков, и туз кубков. Туз кубков – это эмоции, это снова чувства. Уйдя от старого, отгоревав там, да, оставив в прошлом все эти негативные мысли этого человека, все, вы уже проработали, вы уже это проработали, но еще задвинув действительно это подальше, тем более познакомившись с императором, вы получите туз кубков. Главное не возвращаться мыслями назад в те моменты, когда было плохо на душе, когда вас предавали, когда вы были потеряны и одиноки. Самый одинокий человек в мире, да, чувствовали себя так. Это все остается в прошлом, это вы проработали, эти ваши уроки пройдены. И девяточка кубков – это уже совсем другое состояние. Вы уже довольны, вы уже умиротворены, у вас гармония абсолютно. И здесь эта карта тоже перекликается с умеренностью. Это та самая долгожданная стабильность, надежность, опора, твердая почва под ногами. Здесь умеренность выступает в качестве стабильности.
Вот я, кстати, умеренность тоже очень люблю карту. Со временем мое отношение там к ней трансформировалось. Это стабильность. Это стабильность. И это прекрасно. Туз кубков — возможность испытать новые эмоции, да, какой-то взрыв эмоций, фейерверк эмоций. Ну, не зря там выпал император. И, кстати, император тоже вам по суду выпал. Не просто так. Так, сори. Чуть-чуть слиплись, но мы их не будем убирать. У кого была ситуация скрытая, да, скрытая информации какой-то, секрета от некого короля жезлов. Это здесь уже линия какая-то пойдет, наверное, для определенного круга зрителей, да, информация. Был некий человек в вашей жизни, который доставлял вам немало хлопот. Сейчас еще одну секундочку. Да, вы ушли от этого человека, ушли к новым берегам, прошу прощения, закончили с ним отношения. Будь то профессиональные, будь то личные. Но больше здесь идет не личная история, а именно какое-то предательство. Может, это даже родственник ваш был, может быть, что-то с работой связано. И этот человек вам также закрывал, ну, даже если это был любовный, неважно тоже, он закрывал вам путь к вашему будущему счастью. Вот видите, Луна, этот человек очень вел такую нехорошую игру двойную. Эта информация сейчас точечная, берите, пожалуйста, для себя. Считывайте, вы устали бороться с ним, и, наконец-то, он из вашей жизни исчезает вместе со своими тайнами. Все, вы больше его не боитесь, вы эту ситуацию проработали. И, соответственно, выходите вы в двойку кубков, рыцарь кубков. Начало отношений, да, все это кубковая история, это зарождение отношений, которое будет, опять же, летом. Здесь лето, везде лето. Все-таки кто это был человек, да, шестерка пентаклей выходит, больше карта семейного, близкого круга. Если был у вас такой человек, либо которого вы считали каким-то близким для себя, может, не обязательно, что это мужчина, король жезлов, это может быть и женщина, и кто угодно, правильно сделали, что ушли, человек показал свое лицо, устали вы где-то бороться, может быть, да, может быть, верили долго. Абсолютно правильно вы сделали, что покинули. Да, здесь правильное решение. Кто-то просто вышел из контакта, вышел из общения, из чата. Все правильно. Ну и давайте итог. Итог для вас. Вот, девчонки, у кого-то здесь прям будете выбирать, здесь прям мужчины, будете вершить судьбы. Здесь несколько мужчин, которые будут проявлять к вам внимание. Я так думаю, что тут помимо императора еще жизнь покажет вам. Каких-то кавалеров предоставит на выбор. И вы прям будете решать резко и бесповоротно, с кем хочу быть, с кем не хочу. Да, двойка жезлов, выбор у вас будет. Паш мечей тоже что-то, нечто новое. И вы такая красавица. Ну, говорю же, здесь обольстительница, девятка пентаклей, вы прекрасно выглядите, и они будут все лететь к вам на огонек. Просто на огонек будут лететь, а вы будете решать. Вот, пожалуйста, маг. Будете решать, с кем проводить время. Девятка пентаклей, напоминаю, это карта замечательная для женщины. Это очень ресурсная, красивая, обаятельная, привлекательная, умная, талантливая, интеллектуальная дама, которая ни в чем не нуждается. Вот они будут бегать вокруг вас. Плюс маг еще. Ну, буду думать, что вы ведьмочка, конечно. Ну и пусть думают. Маг — это также указание на то, что вы решите все свои проблемы, все свои вопросы разрешите, все в ваших руках. У вас такая сила просто, опять же повторюсь, просто огромная. Вот этот потенциал у вас будет возможность использовать. Будет. Ну и давайте уже итог окончательный.
Прыгают у меня здесь карты. 8 жезлов. Будет очень много у вас активности, будет очень много движения. 8 жезлов, да, нам говорит об этом. Будет желание творить. У вас будет огромная жизненная энергия, сила, потенциал. Мне это очень нравится. Кто-то прям от спячки какой-то очнется и выйдет, и начнет просто идти вперед. И прям сам себе будет... Да, вот еще 6 жезлов. Сама себе будете поражаться. 8 жезлов, 6 жезлов, победа. Наконец-то долгожданная победа. Также, девчонки, будете веселиться, будете хорошо проводить время. Вот тут даже в компании с подружками, друзьями, коллегами, близкими. На самом деле все очень будет здорово и позитивно. Вы наконец-то ощутите те эмоции положительные, позитивные, которые очень долго не ощущали, да, ввиду того, что переживали какие-то свои внутренние моменты, да, рушилась жизнь, там, какая-то была ситуация тяжелая, травмирующая. Ну, конечно, было не до веселья. Вы сейчас просто будете хотеть жить, у вас появится жажда жизни, и меня это не может не радовать. Я просто очень-очень счастлива. И вот она, итоговая императрица, к императору. Сюда я положу императрицу. Смотрите, влюбленные также говорит о том, что будет возможность и выбора, да, между мужчин, и встречи того самого императора. Раз вы вышли здесь в итоге императрицей, император ваш вам в пару. Жрица советует прокачивать интуицию, развивать интуицию, больше прислушиваться к себе, а также говорить нам о том, что ваше будущее в ваших руках. Да? Немножечко как будто бы оно скрыто, есть разные варианты. Но, естественно, мы же здесь смотрим только проекции возможные, а ваше будущее будет уже зависеть конкретно от ваших движений, от ваших действий. Вот. Но, тем не менее, карта жрица и маг здесь вышли. Говорят мне о том, что у вас огромный потенциал. В принципе, вы человек непростой. Помимо того, что вы там интересуетесь раскладами, вы сами можете за собой замечать какие-то способности. У каждого свое. Ну и плюс, конечно же, интерес к эзотерике в том числе. Императрица – это женщина, которая состоялась, у которой есть своя империя, маленькая, большая, неважно, которая управляет своей семьей, своим домом. Здесь вышло много семейных карт, здесь вышел император. И императрица, безусловно, это достойная супруга, мать, жена, да, и сестра, бабушка, у кого что. Главное, что это женщина, которая уже состоялась полностью, реализовалась полностью как женщина. Вы к этому идете, вы к этому готовы, вы это получите. И плюс ко всему, спориться у вас будет любое дело. Помимо того, что там наладится личная жизнь, у вас попрет сразу и профессиональная тоже сфера. То есть ваше предназначение, ваши какие-то там финансовые проекты, ваши мысли, все это на таком большом подъеме эмоциональном пойдет в гору. Ну что ж, вот такой был расклад. Я желаю вам исполнения, конечно же, его, да будет так. Обращайтесь ко мне за личными консультациями, всегда буду вам рада, а также приходите снова на канал. Пока!